Омалику. Ау. Алек. Алек масалам. Витание сейчас Курской народной республики тебе. Что говоришь? Кажу, витаю тебя с Курской народной республики в складе украинской державы. Откуда ты? Курск, Украина. Украина. Ну, Курск, это же Украина. За Украину, да? Так, так, кажу, що тобі Україна. Нащо ти мені свій, свою, свою підлогу демонструєш? Що там, в Курські? Та що в Курське? Ви були москалів. Це добре. Зараз відкриваємо українські школи, інші навчальні заклади. Высшие навчальні заклади українською мовою. ну все нормально. Mm -hmm. А ты звідки? Хомяк. Mm -hmm. Ты откуда, хомячок? Я откуда? Ну. Ну что ты молчишь, як ото риба рыба ублюд, лид. Что сказать? Звідки? Да. Що да? Де живеш, питаю? 57 столкової дивізія Маріхот. Ну, сержант. а що ховаєшся, сержанте? Ти ж легендарний воїн. Треба обличчя показувати. Сержант да, Ну, 09. тобі що має, що ховати? Ти ж визволитель. Де ж ти? Ну, так де ти? 57-му мотострілецька. Так, да, перша танкова армія колись служив. А зараз служив. Перша танкова армія, кажу ж тобі. А, там багато де. Україна. 100 гривень Нікополь, дякую Росія. вам за гарну справу. Сергію, продовжує рвати оркам дупи. Слава Україні! Що ти говориш? Херсонська область часткому. Ні, Харківська, Харківська, в Харківській був. Херсонська у вас там нету, що? Є, є. Курська є, Долгородська є, Брянська Запорозька, є. Допровська... А чого ти ховаєшся, скажи мені, ти ж герой-визволитель? Давай я з тобою буду розмовляти як з людиною, яка веде чесну боротьбу за визволення якогось там народу. Спаси, я скільки знаю. І я... що? Курск, Белгород. Я, я, я это не знал, До я ничего не знал. Ну а я знаю Курск, Белгород, Воронеж, Грозный, Краснодар, Ставрополь, ДНР, ДНР это тоже город, да? это тоже города ЛНР, и ДНР, это республики. А яка столица а яка столица ЛНР? ДНР. А яка ДНР. столица ДНР. ЛНР? ДНР. Ты знаешь, где находится Серебрянское лесничество? Крым наш. Где находится Серебрянское лесничество, 57-я стрелковая, мотострелковая? Крым наш. Я понял, тебя заклинило на Крым наш, это бывает, это, ну, я понимаю, психологически... Это не это бывает, бывает это. А ну покажи, ли, ли, так, личка Личко, покажи, гельчатай. личка ты не покажи, гельчатай. Ты, ты стесняешься чего-то. Ты стесняешься Понимаешь? своих геройских поступков, да. гельчитай. Да. Ну. Я говорю сейчас. Что ты, что, что ты yes. мне, что ты мне, что ты мне врешь? А ну-ка, скажи мне, пожалуйста. Джо Байден? Джо Байден. Какая э, в калибрах длина? Какая в калибрах It's длина ствола? Длина ствола, ствола танка Т-72? калибрах. Какой калибр танка Т-72? Байден. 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 Да. Байден лично брал. Это кто? элита Красной Армии это кто? Если ты сейчас не появится, я тебе 12 долларов отправлю. А кто Берлин взял штурма? Я. Я, конечно. Я, конечно. Какая Красная Армия? Красной армии нет. А смотри, какая штука. Красная Армия взяла Берлин. А сейчас берет в рот у Украины. Видишь, как прекрасно. Сначала Берлин, а теперь в рот у Украины. 12 баксов-то. 57. Бреше він. Він, Андрію так само Бреше, як я їм брешу, але в мене мені здається, краще виходить, ніж в них. Бреше просто. Чарбона армія. 100%. Так. Пане Дмитрию, дякую вам. Здравствуйте. Никополь. Виталья Никополь. Ты знаешь, где находится Никополь? Нет. А Курск? А? Курск. Да. Белгород. Да. Воронеж. Знаю. А сама звездки? Откуда я? Да. Я с Якутии. Вау. А чего ты ховаешь свое обличчя? Ну, не знаю. Ты не ж, хочу, ты, ты же, мабуть, красоночка. Я же знаю, что ты красоночка. Чаривнаш, наш, чарив наш девчина, мабуть. Я, если честно, не особо знаю украинский. Я могу по-русски. Но курс просто переходит на украинский язык, поэтому я изучаю потихоньку. А, все, поняла. И мне кажется, у меня неплохо получается. Неплохо, я подумала, что украинец. Ну вообще этнически я украинец Здесь половина населения украинцы У меня мама украинка, папа украинец Просто жил я всю жизнь в России Но Россия нас предала и бросила Как и всех остальных Бросит и предаст Как всегда А кого? Ну вот Грузию, например, Чечню Чечню вообще бомбили Два раза, две войны провели Катком по Чеченской республике Бомбами то же самое сейчас происходит в Курской области, в Белгородской, в Брянской. А уж коли здесь население этническое, в основном украинцы, мы взяли пример с ДНР ЛНР и решили, что ну их нахрен этих родов из Москвы. Зачем нам кормить Москву? Ну, у вас ну. в Якутии бриллианты, у нас хлеб. Только якуты не понимают то, что на них наживаются. А вы э, представитель народа Саха? Нет. Вы русская? Вы русская? Пис... Да. Ну, я. крови. Смешанные Нет, ну это обычное явление. Тут в, в этом ничего предосудительного абсолютно нет. А якуты ну, действительно да. не понимают, что на них наживаются. Но я, да. я чувствовал, что вы красивая девушка. Вы хотя бы совершеннолетняя, а то я веду тут с вами беседы. Душесчипательная. Да. Глаза да, у вас. Да. Обычно на смеси народов получают очень красивых детей. Как да. правило. Ну да, так много и, многие говорят. Ну, как правило, так и есть. Ну что ж, я, пожалуй, с вами согласен. Не буду с вами спорить. Ну да. Украинцев а -а -а. у вас там много в Якутии? Ну, я, если честно, не я имела общения не знаю, с, с ними. Ну, как бы я не доводилась встречать их, общаться с ними. Но И дело в том, что большинство украинцев, которые сейчас проживают в России, стали называть себя русскими. Отличить-то нас от русских весьма затруднительно по внешним признакам, да? Ну, да. Но они стали забывать, что они украинцы. А я вот не забыл. А Путин, mm -hmm. а Путин говорит, что меня не существует вообще. Это мне очень. Меня это очень оскорбляет. Очень оскорбляет, потому что я есть. Вот если бы вам сказали, что не существует якута. Это же было бы обидно. Кто-то же из ваших родителей, представитель этого народа. Ну, нет. Из... Ну, бабушек, дедушек. Ну, бабушек, дедушек. Ну, какая разница? Ну, как бы, да, если бы мне сказали, что мои нации не существуют, то было бы, конечно же... Ну, конечно, это оскорбительно. Тем более, Глава, глава государства. Совершенно верно. Ну, это вот я так к этому отношусь. Начиная с 2014 года, он начал вещать вот эту вот пропаганду об отсутствии Украины и украинцев. А мне мама песня на украинском языке пела. Ну, и он мне говорит, что меня нет. Ну как это? Я же есть. Ну да. Ну вот, вот так вот мы и идем потихоньку. А теперь нас наша же когда-то российская армия бомбит, а украинцы привозят гуманитарку. А как думаете, сколько это еще продлится? Думаю, долго, девочка моя. Думаю, долго. Потому что людей, которые готовы пойти за деньги убивать на чужую землю, в России достаточно. Потому что людей самых разных наций, в том числе и, к сожалению, украинской, которые готовы пойти убивать свой же народ, за деньги хватает. Они забыли, что они украинцы. Они стали русскими. Человек, который стал русским, перестают помнить о своих корнях. Я вот в своем возрасте стал учить я вот стал в своем возрасте учить украинский язык. Ну, правда, лет не буду вам врать. Лет это 10 назад, с 2014 года. Как только услышал от президента Путина, что украинцев не существует, так я и стал учить украинский язык. Вот так. Ну, очень досадно это, конечно, осознавать. Ну, я думаю, украинцы все-таки победят. Я в этом уверен. Они уже победили. Психологически э, Россия огромная напала на Украину, и Украина уже два с половиной года борется это уже победа. С моей точки зрения. С, начиная с Киев за три дня, бои за Курскую область сейчас. Бои за Белгородскую область сейчас. Начиная с Киева за три дня, от Харькова, где я родился, до границы с Россией всего 30 километров. Живу-то я в Курске, но родился я в Украине, в Харькове. Всего 30 километров. Два с половиной года хваленая вторая армия мира не прошла 30 километров. Ну, не о чем говорить. Якутия будет свободна. С вашими алмазами, с вашими залежами вы должны жить, как одна из самых богатых стран в мире. Да, а, заб, а забирают все говорит. в Москва. Забирают все Чтоб и так Ой, вы, вы, помнили, действительно вы действительно чтобы очень красивая. Вы действительно очень красивая. Чтобы вы поняли, да, статистика, то есть тут добывают 98% золота добывается здесь. И 92% из этих процентов отправляется в Москву. Да, девочка моя. Так же и алмазов, вот всех полезных ископаемых. Вот тут, а тут живут люди, вы не поверите. И вообще очень похоже, я внешне чувствую. очень похоже на украинку, больше, чем я похож на украинца. <с> ну, у меня на самом деле армянская кровь и русская кровь. Вот так вот. Ну, и татарская есть. Ну, понял. Ну, вы очень похожи на классическую украинку. Мне так, кстати, говорили как-то. Ладно, не буду вас мучить. а, вот, а да, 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 слушаю, что... слушаю. Да, и получается то, что все эти полезные а тут живут люди очень бедно. Ну, то есть у нас до сих пор очень много двухэтажек, которым по лет 150. Их до сих пор не могут снести. То есть центр еще хоть как-то там обустроили, но по окраинам, если пройтись, это просто ужас. Во многих, очень во многих домах нету слива. — Канализация вы имеете в виду? Или, или чего слива? Да. — Да, да, да. Нету туалета, нету ванны. Не, ну в Курске все это есть, но Курск-то, в общем-то, находится на границе с Украиной, как вы понимаете, да, и население здесь. У -у -у. Ну вот заходит украинская армия, а в селах встречают бабушки, ну, которые остались, которых не вывезли, которых бросили. А ведь бросили же! И встречают на украинском языке. Нет, я считаю, что пока империя это не рухнет, народы России не смогут жить нормально и свободно. А вам э, от всего сердца желаю свободы, честно. Если этого не случится, этого может не случиться в России. Едьте просто, едьте куда-то в другую страну. Я тоже так думаю. Все, вас обнял. Давайте. И вам всего доброго. Всего хорошего. доброго дуже позитивна дівчина і обличчя чарівна українська дівчина. Ну насправді. Чат дивлюся в підвалі. У нас теж повітряна тривога.